Всем привет! Вас приветствует канал Сельские Будни. Сегодня воскресенье, 7 мая, 8, извините, хотел вот сделать обзор трактора МТЗ. Получается, вчера мы вот досевали кукурузу и вечером где-то уже стемнело, поменялась, решил поселку кукурузу и решил прикатать ее, зачепить катки, прикатать. И когда поехал на поле, работа двигателя поменялась. Что-то он начал дыметь сильно, не, не, не та и греться, не мог понять, что. Думал, что какой-то плунжер вот на аппаратуре не работает, пускал трубки, когда работал двигатель, все менялось вроде нормально. Никаких таких Проблем не было, но когда еще немножко я проработал на нем, как так и прикатывал кукурузу, то было уже слышно хлопки в воздухан. Так и понял, что, наверное, прокладка. Вот и получается, что сгорела прокладка. Сейчас я подойду. Вот. Вот она. Вот она здесь вот сгорела. И... И конечно все. Ну это за три года, три года как мы сделали мотор, за три года он отработал неплохо. Ну сейчас вот надо поменять прокладку. Прокладка есть другая. Прокладку поменяем и все будет нормально. Почистил головку уже ночью, так разбирали. То почистил головку, так более-менее ничего так и с ней ничего нормально все вроде так кажется как у меня еще здесь почищу вот гильзы почистю ну, так смотрел выработки практически нету на гильзах вот э, почистил вот здесь блок гильзы вот поршня почистил нагар немножко есть конечно нагар и вот там вот вижу что вот на поршню внутри вот видно от клапанов что наверное она села была или что-то, может клапана, не знаю, надо будет уже посмотреть, подогнать, когда по месту все. Что-то она мне не нравится вот здесь. Ну вот так. Вот. Слышно были, как слышно было хлопки в воздухан. Ну вот. кукурузу мы уже отсеяли все. Посеяли, но проблема с дождями у нас. Вот, селку вот отцепил Супенка. Вот. Она была 6, сделали 4 так как я говорил раньше, для ППК. Там у нас ППК на Ниве стоит и сделал ее вот так. Вакуум поставил от 12 рядной румынской селки. Вот. И получается он хорошо держит семена, не надо давать больших оборотов и нормально сеет. Ну, в принципе, так неплохой. Так севалка, в принципе, неплохая, она сеет нормально. Вот, вот такие вот пироги. Вот здесь еще сейчас кукуруза начала сходить возле дома, вот здесь. Ну, слабенько, нету дождей. Вот. Ну, вот она. есть есть может будет это нормально вот трубку роса попадает вот. ну вот так вот вот 150 -ка. это то что пашет вот она только пашет это то, что с э, Мазовской топливной, вот. Тоже буду делать немножко ему тех уход. К осени надо поменять направляющие, это уже очень тоненькие, вот как видите сами они уже. Это еще его родные, это не менялись никогда, так как мы его купили с этими, так они его оригинальный. Ну есть новые поменяем. По ходовой части так надо, может гусянки поменяем. Но сейчас они дорого, очень дорого, чтобы купить гусянки. Ну купим, я думаю, что он заслужил на новые гусянки и, и эти звездочки тоже надо будет поменять уже. Так по моторе, по коробке, ну все нормально, прекрасно работает. И... Нету никаких к нему претензий. Работает. Двигатель в норме. С этой аппаратурой я еще говорю раз очень довольный, смазовской. Ну вот, плух. ПВН 535. Недавно вот пахали. Ну вот так. Вот. Это... Запасной двигатель SMD62. Вот он такой у нас. В принципе, он неплохой здесь вал номинал стоит. Ну, мы поменяли, то и поставили новый. Это так уже. На запчасти. Ну еще можно его сделать, конечно, если захотим Ну, в принципе, он как? Он получается он работал нормально но поменяли эту аппаратуру, поставили. Вот она крылась. И поставили эту аппаратуру, он поработал нормально, все. А сейчас, только сейчас мы определили, ну, когда уже поменяли двигатель, то уже не сильно так и увлекались с ним. Но когда сейчас надо сняли аппаратуру, там у одного мужика шайба лопнула, вот ну, а так, вот, что идет привод зацепления. и получается он работал только на одну головку, работал, только на один плоншер. То же самое у нас было. Одна сторона. что уже может аппаратура. А когда сейчас сняли у нас, то то же самое хотели дать мужику. А получается, что то же самое лопнула эта шайба у нас. И по той причине он не работал. Ну, это уже такое. Тогда получилось поставить хороший новый двигательный. Так, поставили, а тут уже. И если надо, конечно, его можно восстановить, и он еще будет ехать и ехать. Не такая вот и проблема. Вот. Ну, вот так вот. Да, обсеялись. Мы, конечно, нормально все, Ну, но проблема с дождями. Ранее весной, когда я делал обзор ну, о, о, о зимних культур, там казалось, ну, в принципе, они нехорошо так, смотрелись хорошо. Но сейчас уже, он, в принципе, если не будет дождя, вероятность мало того, что будет хороший урожай. Ну, может, даст Бог пойдет дожди. Вроде так что-то собирается и чуть-чуть пойдет, чуть-чуть. Так только пыль при прибьет и все. Но чтобы такой сильный ли дожди нету, нету у нас эта проблема с дождями. Ну, не знаю, не знаю. Я думаю, что будут и дожди, я думаю, что будет и все нормально будет, конечно. Хочется, чтобы было все хорошо, Ну, вот так вот. И что скажу? Я думаю, что все будет хорошо еще раз говорю вот так. Вот. Сейчас тоже начинаем будем делать комбайн, тоже разбирать Ниву, надо будет его перебирать полностью. Я тоже буду снимать и сделаю полностью описание комбайна не потому что ребята вот э, просят, ну просят, интересуются, чтобы подробно описать ниву, какие где рычаги, все вот так вот. Ну, буду делать описание и нивы. Все буду вытаскивать, все снутри будем менять и стрясную доску. Ну, короче, полностью только останется каркас. С него я это запечатлю все. И мотор будем тоже делать. Ну вот. Зел вот стоит ждет работы уже зерно возить. Ну вот так вот. Ну вот это 150 ка вторая. Она с КПС работала целый сезон. Ну вот так. Вот работала неплохо так. Ничего. Надо покрасить. Покрасить, почистить ее, подтянуть немного. И, в принципе, неплохо. Неплохо. Вот так вот. Сегодня, я думаю, еще пойду на поле, посмотрю там ячмени, ячмени сделаю обзор. Там в обрабатывали гербицидом. Гранд от сорняков. Там, ну, посмотрю сегодня его эффект, что он, как он. Так как сегодня воскресенье и в не сегодня тоже выходной. Ну, вот так вот. Ну, вот так. Подписывайтесь на канал. Э, комментируйте, что нравится, не нравится. Вот так вот. Ну, всем пока. До свидания.